Всем привет, вы на канале Квел Квел. Сегодня мы будем снимать самый большой костер в мире. Вот. Сейчас. Так, что мы тут палим, да? Мы палим старые ветки, новогоднюю елку и все ненужное. Так, гори, гори, костер поярче. Да? Так, разгорайся. Ветки сухие, должны сейчас пойти. Слушай, мама, давай туда еще бензинчика. Не надо, Иди сюда. так сухое все, сейчас оно вспыхнет. Вот ты скажи мне, кто тут баночку эту бросил? О, разгорается, Отнеси посмотрите. туда. Осторожно. И вот там, где на стол поставь. Разгорается понемножку. Сейчас будет. О, какой. Ты все на кучу не Вот, кидай, вот, такой уже костер, вспыхивает. ого-го. Лучше подкидывать постепенно. О, Дед, ты что? Это же челлендж, самый большой костер в мире. пожалуйста. Вот. Ого. Смотри, на потом подкидывай. Я хочу просто со стороны поубирать. Вот это кострище. Костерщики. Вот все село задымили. Это пламя. Тяжело находиться даже рядом, очень печет, очень жарит. Вот это вот называется, по-моему, сейчас 7 мая. Очень такая вот жара, что все в шортиках уже бегают. Так мало того, что уже жара, еще костер запалили. Вот такой вот огонь до самого верха. Вот так, как будто бы уже вот такое вот огнище. И добавляем еще. Вот. О! Так, я ничего там не ступила. О боже, это войдет в историю. Это книга рекордов Гиннесса. Вот такой вот огромный костер. Это просто нереальный костер. Это просто нереально. Это надо было так целый день, прикиньте, рубали эти ветки, чтобы сделать вот такой вот огромный костер. В общем-то, так, с другого. Костерщик Аня. Всем скажи привет. Привет! Я сегодня мальчика жука поймала. Интересная информация. Можно в газету написать. Очень вкусно. Даже конфетти летает. Ого, мама. А мы яблони. Боже, попадает, все это летит на меня. Горячие какие-то. Эти самые. Сейчас я обожусь. Кого? О, боже мой. Костер такой громадный. Да, мама? Да. Слушай, мама, может это все в рекорды Гиннесса войдет? Какое громадное. Посмотри, какие пламя языка. Языки пламени, да? Мне напоминает волосы вот это вот Роксоланы. Ну, Дракон. о, сейчас. И смотри, как кишка кидает.